Новелла Матвеева. Два сонета. Тому, кто есть Рабле, прощаешь грубость шуток. А кто не есть Рабле, тому наоборот, так и напрашивается 15 суток за в точности раблевский оборот. Вопрос таинственный и сложный для науки. Все чтят Боккаччо. Однако ж вот Барков откидывал, и небось, и не такие штуки. А каково ему на блюдечке веков? Что гений не сморозь, оно всегда прилично. Какой ни выкинь трюк, получится мораль и блеск, и нравственность. Хотя бы сам публично на четвереньках он прополз через Версаль. А тот, бронись как Свифт, будь как Вион вульгарен, увы, никто тебе не будет благодарен. Эстет и варвар вечно заодно. Их жесты, разумеется, не схожи. Но пить из дамской туфельки вино и лаптем щи хлебать – одно и то же. Эстет и варвар вечно заодно. Из древли хаму снится чин вельможи. Зато эстету дева вся в рогоже. Дну снятся сливки, сливкам снится дно. Усищи в бочку окунает кто-то, а кто-то сквозь соломинку сосет. Но кто презрение, кто неизменит, тот или другой, хоть поровну почета. Из бочки можно капли извлекать, а можно сквозь соломинку лакать. Новелла Матвеева – мастер поэтического фехтования. Но кроме этого у нее есть поразительные, радостные стихи. Стихотворение так называется «Радость». У ворот июля замерли улитки, хлопает листами вымокший орех. Ветер из дождя выдергивает нитки, солнце сыплет блеск из облачных прорех. Светятся лягушки, и себя не помня, скачут через камни рыжего ручья. Дай мне задержаться на пороге полдня, дай облокотиться о косяк луча. В следующем и как бы последнем стихотворении, которое я прочту Новеллы Матвеевой, ну, я, так сказать, считаю, что за одну строфу о березе ей можно дать национальную премию. Стемнело, в траве не усмотришь тропинку вертучую. И вот, чтобы глаз мой на чем-то его не поймал, куст выпускает тень, как чернильную тучу под страхом погони выбрасывает кальмар. Глядят из-под лобья кусты в недоверии зловредном, как если бы каждый на их покушался покой. А дуб унесен в облака вдохновением бледным и звездами полон, хотя его ствол под рукой. Береза в насечках полос полотенец подковок, как голос серебряный, сорванный несколько раз. Казалось, не будь этих черных на белом стволе остановок, совсем бы она растворилась, исчезла из глаз. Не видит, не слышит поселок окуренный с нами, что вырвались рощи, ушли из земной западни. Деревья не здесь, хоть стволы их шершавые с нами, как письма о том, что к рассвету вернутся они. И на земь сойдут по ковру укороченной тени, улику воздушную лестницу спрячут. А жаль, их утро подменит, они возвратятся не теми, какими их видела ночь и полночная даль. Конь при дороге траву щипал, наступила, и конь пропал.
если пойдешь за конем по след. Скоро блеснет за холмами свет. Там разместился веселый стан. Стан разместился бродяг-цыган. Там, на холмах, под гитарный звон слышались песни былых времен. Тропка по сумраку чуть вилась, издали чудилась, чудилась. Кабаретом в старых песнях тех не было слов, кроме ах да эх. Эх, что же так манит меня туда? Что же влечет так на дальний свет, если в цыганских преданиях даже и слов настоящих нет? Нет ничего у бродяг ночных, нет ничего ни у них, ни в них. Если была у цыган душа, в песню степную она ушла. Если пойдешь за конем по след, скоро блеснет за холмами свет.